И, конечно, если звучат какие-то обвинения, не совсем приятно их слышать, потому что это несправедливо. Это несправедливо не только э, там, руководству компании, но и тем людям, которые 24 часа работают на то, чтобы у нас был свет, чтобы мы тепло себя чувствовали, и чтобы мы с уверенностью двигались дальше. Мне кажется, мы, как компания, заинтересованы в стабильности не только работы энергосистемы, но стабильности отношений с государством стабильности и уверенности в тех миллиардных инвестициях, которые мы сделали. За время существования компании мы инвестировали 11,5 миллиардов долларов США в энергетическую отрасль страны. И я думаю, наше поведение, как мы помогаем стране, требует или должны вызывать слова благодарности к тем людям, к тысячам людей, которые работают. Вот все, что я могу прокомментировать. Мы ответственно относимся к своей работе. Мы делаем ее достаточно хорошо, и, наверное, сегодняшнее награждение – это тоже доказательством того, что мы хорошо делаем свою работу. И поверьте, у нас будет все стабильно. Как минимум, все, что зависит от нас, мы сделаем. А все остальное – это ответственность либо других игроков, либо государств. Спасибо вам.